Привет, мои дорогие, привет, мои драгоценные. Сегодня предлагаю вашему вниманию сделать фальш-дрова для фальш-камина. Как же они делаются, из чего я сейчас покажу и объясню. Кому интересно, оставайтесь со мной. Вот такие тлеющие дрова мы сегодня с вами будем делать. Для таких искусственных дров нам понадобится сегодня остатки разных кружев, какие-то веточки, палочки, также золотая, темно-серая краска и нежная какая-нибудь тонкая гирляндочка с ярким свечением. Итак, приступаем к поделке вот таких тлеющих дров. Нам понадобится также пистолет с горячим клеем. Для дровницы я использую вот такие вот, как губка внутри веточки, их легче резать. Если у вас нет других, то можно, конечно, собрать где-то в роще или в лесу. Длина веток тоже по вашему желанию. Вы видите, у меня и короткие, и длинные. Берем веточку. Можно, чтобы они были вот с сучками или какие-нибудь кривенькие, тоже как бы они напоминают настоящие дрова. И я ставлю каплю клея и начинаю кружевом заматывать мою вот эту палочку. Вот таким вот образом с просветами. Видите? Как будто тут ветка тлеет. Вот такое впечатление, да, имитация тлеющей веточки. Или, например, посмотрите, вот беру бинт и просто вот тоже приклеиваю и наматываю, как намотается, да, вот таким образом. И тоже она сейчас похожа на, если мы еще покрасим красочкой, похожа на дрова. Кружева можно использовать разные, но не черные, конечно. Ну, хотя попробуйте, я не знаю, мне кажется, с черных не очень красиво будет. Вот у меня вот такого вот землистого цвета, да, кружево есть. И причем кружева, вот мне нравится с выпуклой такой вот структурой, такие более рифленые такие, что ли, как сказать, да. Вот, видите, как красиво. Ну или даже вот такие широкие тоже, в принципе, можно использовать наскосок. Мы это все вот так вот подтягиваем и заворачиваем. Тоже получается очень красиво. Итак, я поставила каплю клея и начинаю заматывать мою веточку. Наискосок, убирая вот эти нитки от клеевого пистолета и немножко так подтягивая и заматываю до самого низа. Затем приклеиваю здесь в конце. Таким вот образом. Все, моя веточка или дрова готовы. На вторую веточку я намотала бинтик. И вот так вот заматываю и приклеиваю все это. Теперь я беру свой грязный работящий, нет, рабочий пистолет. И вот такие капли делаю, большие капли. Кое-где вот с разных сторон размазываю. Для чего вы сейчас узнаете. Делаю такие бляшки широкие. Вот где еще, вот здесь можно снизу, да, то есть так размазываю. Вот таким образом. Жду, пока клей просохнет, он блестит. Камера не передает. Вот здесь вот клей. Ну, сейчас я намажу золотой краской. Теперь вот эти бляшки, которые я покрасила, да, ой, помазала лаком, я, посмотрите, крашу золотой красочкой. И посмотрите, как блестит. Опять камера нет. Как же вам показать? Ну, в общем, блеск такой получается сильный, да, из-за того, что у меня там клей. Вот. И вот где я клеем намазала, также прокрашиваю золотой краской. Как бы вот когда поленья или дрова горят, мы видим такие блестящие блики, огоньки внутри, да, когда тлеют дрова. И вот здесь вот, где я намазала клей, везде я промажу золотой красочкой. Хорошенько так, не жалея. Густо. И где еще? Вроде все, да? Вот, просушиваем все это.
Так, теперь вот наша веточка высохла. Я беру темно-серебряную или темно-серую красочку. И, естественно, вот поближе покажу, да. Вот тут у нас вот блестит, вот так отзеркаливает это место. И я кое-где немножко захожу на золотую часть. И вот так вот прокрашиваю кружево. Не сильно, не делаем сильно черной. Вот все-таки это тлеющие дрова у нас. И оставляем немножко просветы, да? Так, ну, можете посильней. Вообще-то она у меня темнее. Почему так камера не подальше, что ли? Вот, видите, она у меня вообще-то потемней. Так, теперь вы можете посыпать, например, блескучки. Пока красочка еще свежая, и я взяла серебряные. Почему-то мне кажется, серебряные сюда больше подходят. Можете посыпать золотыми блескучками, да. Можно не сыпать, например, как вам нравится. Вот. У меня дрова не обсыпаны. Ну как же вам передать? Ну что это такое? Так, ладно. Поближе. А вот видно. Вот. И потом мы эти все веточки складываем кучкой, как бы вот, да, как костер. Но складываем не вот так, а вот так, немножко ниже. И склеиваем все вместе, да. И получается имитация. Это не костер, это имитация. А то напишите, мне не похоже, да. Конечно, не похоже, это же имитация. Фальш. Вот, включаем гирляндочку, которую я намотала вокруг. Прячем включатель электронный наш под дровами или сзади. Выключаем свет. Да, вот здесь это поправить можно. Вот что мне нравится, она алюминиевая, это проволока на гирлянде. Ее можно как хочешь укладывать. Вот, сгибать. Ну, в общем, так. Можно прям под костер. Вот, видите? Просто, просто тлеющие такие дрова уже. Вот они у нас погаснут. Посмотрите, мне так нравится. Не знаю, как вам. Но именно вот кружево позволяет сделать такой эффект тлеющих дров. Особенно в темноте. Красота! Да, кому-то нравится, кому-то нет. Мне нравится. И снова покажу вам, как же они горят в камине. Смотрите. Действительно, как будто тлеющие такие веточки. Ну, как я сделала забор? Теперь вопрос, да? В фикс-прайсах или у нас в Вулварте продавались вот такие пластиковые заборчики. Мы с вами уже работали, делали разные всякие поделки, переделки. Теперь что я делаю? Я у этого заборчика отрезаю ножки, вот эти петли тоже отпиливаю и крашу 3 раза белой краской. 3 раза. У меня густая краска 3 раза, представляете, иначе ничего не закрашивается. Беру кухонный поролон и крашу. Высушиваю феном, снова крашу и так далее. Но вы, наверное, поняли, что я доделала камин. Как я его сделала, смотрите в следующих видео. Если вам понравились такие дрова, делайте своими руками, украшайте. Можете, конечно, потолще взять доски, ветки и сделать, да, если вам нравится. Итак, я с вами прощаюсь. До скорой встречи. Да, буду скучать. И всего вам самого-самого наилучшего. Пока-пока.